Всем привет, дорогие наши зрители. Привела Киру на рисование. Видите, возле меня тут горобцы. Они видят булочку у меня. Они уже здесь такие умные, наученные. Знаете, что люди им что-то дают, кушают и дают. Смотрите, какой. Ты знаешь, что у меня булочка, да? Ну, сейчас я угощу вас. Привет. Ты тоже за булочкой пришел, да? И прям ко мне подошел, смотрите, не боится вообще. А и тебя сейчас угощу. Что ж с вами делать? Купила себе булочку. Сейчас отдам все. Гляньте, они уже слышат, что я бумагой шарудю, да, и ждут. Хороший ты. Сейчас буду вам давать. Мне ж одной рукой неудобно, потому что этот донат, он сладкий. У меня сейчас все руки будут в шоколаде. Я даже не знаю, есть ли у меня там салфетки или нет. А гляньте, сколько их налетело. У меня и булочки этой не хватит. Ну, мама дорогая, и белый прилетел. Посмотрите. Все, ребята, покормлю чуть-чуть. Ой, ну вас в баню. Смотрите, отдала им уже. Пообщипывала весь донат. А у меня дома есть батон. Я просто не додумалась взять. Покормила бы. И разговаривают, что там. Вкусно, да? Вкусно вам. Сейчас кофе начнут пить, ребят. Ой, ребята, такой кашель. Мне там пишут уже и в Инстаграм, и в Фейсбук. Вика, где вы там делись? А то мы приехали с отдыха, да, еще я вам говорила, на отдыхе у нас с Андреем начался кашель. Вот. И все, вот это сижу, ребята, кашляю на весь парк. И он никак не проходит. Он у меня еще усугубился вот эти 3 дня. Это я еще разговаривать начала. А позавчера я вообще пластом лежала. У меня сильная была головная боль. Вот. И вот казалось, что вот отсюда, да, у меня сильно вот здесь болело, но как током било. И вот казалось, что у меня вот стекает все по носоглотке в горло. Это ужас. Особенно ночью у меня просто приступы. Я встаю и хожу по квартире, рассасываю всевозможные вот эти постылки. Там у меня еще из Германии я привозила, и с имбирем, и розмарин, по-моему, есть. Вот это. И с Андреем запырскиваем в нос фликс. Это нам прописал доктор. Андрей ездил к доктору. Доктор сказала, что это вирус. Вот такой вот. Но, понимаете, с горла прям откашливается гной. Вот какой-то кусками летит. Она говорит, это хорошо, что это все откашливается. Это организм борется. Не знаю. У меня такой кашель. Я позавчера вообще лежала в позе эмбриона. Мне Андрей приносил там и воду, и таблетки, и все эти капли. Вот. Только начинаю разговаривать, и все, и сразу кашель. То есть только воздух попадает в рот. Да, вот здесь вот все у меня першит, и ночью это, я же вам говорю, это вообще капец какой-то. Воду пью, она не помогает, все равно у меня кашель, ну вот такое вот. Так что по этой причине я вам и не снимала видео. Спасибо вам за беспокойство, очень приятно. Посмотрите, какие я очки одела. Ой, не нашла свои вот эти любимые синенькие. Одела вот такие. Вам себя не показываю. Видите, у меня синяки такие. Это капец. Плохо, ребята. Температуры нету. Нету температуры, сильный кашель. И насморка как такового нету. И горло не болит. Просто кашель задавливает, и все.
но уже легче немножко. Там нам доктор понаписывала, да, я вам не договорила, я с одного на второе перескакиваю. Фликс в нос увлажнять, потом рассасывать дикотилен. Андрею тоже можно, он без сахара. Я вместе с ним. Синупред, таблетки мы принимаем 2 раза в день, утром и вечером. Потом там какой-то еще тай, забыла, это уже вам дома покажу. Он противокашлевый. И питье, много питья. Я уже не ходила к доктору, Андрей сходил, думаю, если у него вирус и такое же самое, все откашливается, ночью он кашляет, не спит, думаю, ну, понятное дело, и у меня то же самое, чего его идти. Что она мне нового скажет? Так что лечимся, ребят. Уже так накашляла, что у меня пресс накачала кашлем. У меня весь живот, ребра, все болит, а ночью, как начну кашлять, прям сердечные боли. Я еще записалась, вот что суббота, воскресенье, выходные были, я записалась в автошколу. Должна была пойти, уже собрала все документы, и все, я просто ночами не сплю. И ладно бы там еще голова болела, можно обезболить, да, или там горло. Но я ж не буду вот так сидеть. 3 часа, кстати, занятие идет, ребята. Суббота, воскресенье по 3 часа. Я ж не буду сидеть и кашлять на людей. А кашель просто безостановочно. Вот позавчера и вчера было. Сегодня, я же говорю, уже легче. Поэтому я позвонила менеджеру этой автошколы. Она говорит, смотрите, группа будет набираться следующая или уже с августа месяца. Теория вот 1,5 месяца изучать, потом сдаешь экзамен. Я не знаю, память у меня уже вообще никакая. Как я его буду учить, но я уже и так очень много и книги вот читаю, да, там и смотрю в YouTube, нашла там хорошего такого преподавателя, который хорошо излагает вот эту теорию понятным мне языком. Вот, ну, посмотрим. Ну, мне она как бы разрешила прийти в следующую субботу, воскресенье на занятия. Я ей объяснила ситуацию, говорю, кашель такой, что ну, не могу просто... И мне, понимаете, и людям зачем он. Вот, она говорит, хорошо. Я говорю, а то, что 6 часов я пропустила информации, ну, почти 2 занятия, не почти, а 2 занятия. Она говорит, ничего страшного, когда уже вторая группа стартует в августе, вы тогда придете и прослушаете вот эти две пары, 2 занятия. Вот так. Это, ребята, у Киры сегодня занятие 2 часа. Они там рисуют, потом там будут шить собачку. Мне Андрей позвонил, говорит, иди домой. Иди домой, я Киру приеду, заберу, я здесь рядышком, говорит, иди лечись. А у меня какая-то даже как слабость. Я вот Киру завела в класс, да, где они там рисуют. Вот, и я слышу, у меня просто вот, ну, извините, пот течет по всей спине, по животу, то есть, ну, вот такая вот слабость. Я не могу сказать, что на улице жарко. На улице ветерок такой нормально. А вот мне оно прям, знаете, я вот ночью просыпаюсь, и все, мне дышать нечем. Мне кажется, что у меня горло слиплось с обратной стороны. Вот так вот. И все, и оно не отлипается никак. Все просто заложено. И начинаю вот откашливать. И, ну, вот такое. Поэтому ничего вам и не записывала, так как не могла разговаривать. Так что кофе попила, сейчас, наверное, пойду домой, потому что на 2 часа мне сидеть, наверное, будет так. А Андрюша потом приедет, заберет. Андрей как-то, да, ему тоже тяжело, но он хотя бы, я не знаю, не такой вот кашель частый. Да, он есть у него, но не такой. И не был такой вот кашель, прям вот, чтобы он постоянно кашлял. А я эти 2 дня, это просто жесть. У меня Андрей говорит, ну куда ты... Мне Андрей говорит, куда ты пойдешь на занятия? Ну, если ты всю ночь просто... Я просто надрывалась.
Нужно посмотреть вот этот рецепт, мне тетя сказала. Какой-то там есть в интернете, вот это какао. Я не знаю точные пропорции какао, масло сливочное. Может приготовить, попить. Или уже легкие идти светить. Я Андрею говорю, он говорит, нет, это вирус, не надо. Она сказала, что это, то есть пройдет, что ты будешь вот это светить. И посмотрим, одним словом. А вчера соседка, Лида наша, я с ней созванивалась, она принесла нам рагу и пирог. Я вам когда-то рецепт показывала, очень вкусный. Вот это лук пассеровать, морковку. Пирог вообще шикарный, соленый пирог, не сладкий. Вот. Я говорю, Лида, как вы вовремя? Я такого ничего и не готовила. Ну, такое, там, кире сварю, знаете, гречневую кашу, какие-то спагетти, там, картошку, а так ничего такого не выготавливала, потому что, ну, не очень хорошо себя, я же говорю, чувствовала. Да и сейчас такое самочувствие не очень. Вот. И она говорит, вы знаете, мы с мужем как начали кашлять, и кашляли где-то, наверное, месяц. Оно не проходит. Мы пошли к своему доктору семейному, она прописала антибиотики. Вот когда антибиотики пропили, тогда кашель ушел. Не знаю, как оно будет. Посмотрим. Еще пару дней попринимаю все эти таблетки. Оно легче встает, легче. Я хоть разговаривать начала. Но совсем не попускает. Это очки у меня тут дома. Как у мотоциклиста, знаете, еще шлем на голову. И все равно. Лишь бы в глаза не светило. А то и так глаза, знаете, болят. А еще иду и солнце в глаза вообще. Все, я уже пришла домой. Андрей все-таки меня уговорил, говорит, иди, Вика, домой, потому что 2 часа, даже 2,5. Я позвонила преподавательнице, она говорит, занятия будут где-то 2-2,5 часа. Они сегодня там рисуют собачку и шьют. Ну вот Кирочку Андрюша заберет, я обязательно вам сниму и покажу уже в завтрашнем видео, какую они там сшили собачку. Вот и нарисовали. Хотела у вас, дорогие наши зрители, спросить, может кто-то из вас знает, что это за цветы. Это вчера Андрюша с Кирой мне купили и подарили вот такой вот букетик. Они меня часто балуют. Да? Ну, главный инициатор это Кира. Она говорит, папа, давай маме букетик купим. Вот. Смотрите, букет, он такой вот красивенький, да, и разноцветный, и желтые цветы, и белые, такие васильковые, лиловые. Вот такой вот цветочек желтый, он как, я не знаю, как зверобой, ну, я не понимаю в травах. И женщина сказала, что этот букет может стоять год, а я его поставила в воду. Может, не надо его в воду ставить. Вот цветы, они на ощупь такие, знаете, они не свежие, да, они вроде бы немножко такие подсушенные уже. И как за ними ухаживать, чтобы они год простояли в таком виде, я не знаю. Если кто-то из вас знает, напишите, пожалуйста. Так, что-то Андрюша звонит. Это Андрюша позвонил, Кирочку уже забрал, и они заехали на рынок, у нас картошки совсем нету, Кира пюрешку любит. Вот, спрашивает, что еще нужно купить. Это Андрея знакомый привез ему вот таких вот 2 ведерка меда. Это липа, это акация. Я вообще мед не люблю, но сейчас вот болеем, кашляем, поэтому мед как раз, кстати, подоспел. Мед вкусный. Я вчера пробовала липу. И Кира у меня липу. Хотя я знаю, что мед аллергенный, но чайную ложечку ей дала. Вот. И это я вам говорила, покажу, чем мы лечимся. Это доктор прописала синупред 2 раза в день. Вот такие рассасывать таблетки Тосмай, противокашлевые и отхаркивающие средства, ребята. Вот, это рассасываем. Вот такой вот фликс в нос. Он увлажняет, разжижает.
Потом декателен. Также рассасывать. Декателен постоянно у меня Андрей принимает, когда у него там болит горло. Или горло, знаете, охрипает. Очень хорошие вот такие вот таблетки. Они без сахара. То есть можно диабетикам. Вот, так что, ребята, лечимся. Я наварила кукурузы. Какая она вкусная, сладкая, сочная, мягкая. Это сорт Бондюэль. Мы покупали, вот это здесь у меня 5 качанов по 30 гривен 1 качан. Но уже там Андрею говорили сотрудники, что на оптовом кукуруза дешевле. Ну, не знаю. Я всегда ее очищаю, да, от этой шелухи, вот, убираю все вот эти кукурузные рыльца, хорошенько промываю кукурузу под проточной водой, ну, я ломаю на вот такие вот кусочки, конечно, я люблю, знаете, целенький такой качанчик, ну, у меня такая вот кастрюлька. Вот, поэтому я ломаю на такие половинки, заливаю холодной фильтрованной водой, и все, у меня она готовится буквально 10 минут. Не больше. 10 минут это достаточно, потому что если она переварится, она тогда не такая вот, не такая вкусная, не такая мягкая, она немножко тогда твердеет. Это раньше мы там, я помню, у меня мама варила кукурузу, наверное, 40 минут или час даже. Это, наверное, час, если не больше. Вот. А сейчас такой вот сорт, видите, 10 минут и кукуруза готова. Но она действительно вкусная. У меня и Кира ест. Андрей ее любит, но Андрею нельзя. Он съел вот такой вот кусочек и все, говорит, Вика, не буду. Попробовал. Ну, так что мы с Кирой себе наварим. А Кира у меня трощит, она вот за день, я ей подсаливаю. Есть кукурузу запекают. И я когда-то запекала, у меня есть рецепт на моем канале. Кукурузу запекала там со сливочным маслом, со специями, по-моему, я уже забыла. Кукуруза была вкусной. Ребята, я ничего не скажу, была вкусная кукуруза. Вот. Ну, и вареная она вкусная. Есть люди едят там, поливают ее сливочным маслом растопленным. Нет, я вот сварила, воду слила, вот, потом просто солькой подсолили и вот так кушаем. Без ничего. Кукуруза и соль, все. Есть люди с сахаром любят. Ну, она и так сладкая, я не знаю, куда там ее еще сахаром посыпать. Есть, любят с сахаром, есть с солью, есть сливочное масло, кто как. Есть вообще, я читала, в молоке отваривают, ну, не знаю, я варю по-простому, и она очень вкусная. Все, записала вам такое вот видео. С Андреем лечимся. Уже под вечер, ребята, кашель вновь душит. И вот он сухой, раздражает прям. Вот здесь все першит. Если вот еще порассасываю таблетки, да, вот этот декателен, я вам показывала, то смай, забываю все, как они называются, то там где-то, ну, на час кашель попускает. Потом вновь начинается, пьем очень много жидкости с Андреем, чай с ромашки, обычный чай, я малину пью, у меня с сахаром есть. Вот. Вот такие дела у нас. Кто-то мне из наших зрителей писал: Вика, почему у вас постоянно видео косо камера стоит? Не знаю, ребята, рукой держу, наверное, знаете, неровно ставлю. Хотя я не вижу. Знаю, как она там косо кому стоит. Все, дорогие наши зрители, всех вас, как всегда, обнимаю. Желаю всем мирной, тихой, спокойной ночи. Все мы на это надеемся. Там в Одессе сейчас просто кошмар тоже. У меня знакомая с Одессы девочка, мы с ней переписываемся. Все, дорогие наши зрители, чувствую, сейчас будет приступ кашля. Всех вас, как всегда, обнимаю. До новых видео. Всем пока-пока.